21 грудня, понеділок, місто Жовті Води. На міській оперативній нараді керівництво виясняло, як ДТЕК повинно відключити 17 мільйонного боржника за електроенергію шахту Восток Руда, не відключаючи стару частину міста. «От цієї підстанції нової, запитана каналізаційна насосна станція номер 2 Желтовского водоканала, который пропускает, перекачивает 30% всех сточных вод предприятия, значит, всех сточных вод города на канализационные очистные сооружения. Значит, водоканал был предупрежден, была энерго о том, что такая э, вероятность 21 числа может быть по востоку значит Но законодательство запрещает это делать, потому что водоканал является потребителем первой категории и имеет несколько водов на обеспечение работы насосного оборудования значит к сожалению эти все вода запитаны от этой же подстанции новые Поэтому на сегодняшний момент вот сейчас вот, по информации главной энергетика восток руды все равно Облэнерго такую акцию планирует на 14 часов. Значит, мы со своей стороны предпринимаем технические, организационные, административные меры для того, чтобы сохранить оборудование в случае отключения. Значит, ну и дальше, естественно, будем, как говорится, выходить и кроме того, на силовые они... органы. Ну они... они... и кроме того, они, они. Они не имеют права отключать тех потребителей, которые оплачивают за электрические услуги. Они обязаны были, если я правильно понял, отключить только того потребителя, который должен за электрические услуги. Я правильно понял, Винтович? Да. Мы держим это на контроле. Я еще раз говорю, мы сейчас выполняем технические мероприятия для того, чтобы, если будет отключено, для того, чтобы сохранить оборудование, насосное оборудование канализационной насосной станции. В связи с падением цен мировых рынков... Предприятие вынуждено было остановить свою производственную деятельность в декабре прошлого года. В связи с этим, соответственно, с, э, с недостатком финансирования возникли проблемы в обеспечении текущей деятельности, в том числе оплата задолженности по заработной плате, которая, я думаю, конфликт между администрацией и трудовым коллективом известен общественности. Точно так же были заморожены выплаты по оплате за потребленные различные виды ресурсов. На данный момент возникла у нас задолженность перед ДТЭК «Облэнерго» за потребленную электроэнергию. 17,7 миллиона – это с учетом декабря месяца. Значит, в структуре потребления электроэнергии на данный момент предприятия полностью мы исключили потребление структурными подразделениями, то есть наша фабрика, мастерские, оставлены только максимальное потребление это в обеспечении текущей, то есть производственной деятельности, как бухгалтерия. Там связь с банками, все э, структурные подразделения, то есть отделы, которые оставлены, переведены в одно бытовое здание. И сейчас у нас потребление электроэнергии э, в основном это водоотлив, обеспечение жизнедеятельности шахты. Мы прекрасно понимаем, и когда у нас случились проблемы о том, что мы все-таки э, идем на этот шаг, понимая экологическую ситуацию города и понимая проблемы, которые возникнут в том смысле, что при сокращении персонала водоотлива, при сокращении насосных станций мы подвернем большой опасности город в части экологической безопасности, в части обеспечения общей жизни людей. Поэтому, к сожалению, я вынужден это признать, что мы потребляем электроэнергию в большей части порядка 95 Это все-таки на водоотлив. В связи с тем, что, естественно, получается, ДТЭК нас кредитовал на эти величины, я так понимаю, какие-то проблемы в связи с тем, что беговые кошки у них тоже находятся в налипшем устане, поэтому, соответственно, возникли такие действия. В части, то есть были обращения, да, согласно, я думаю, что вы все видели, читали обращения на сайте, как на мнении, так и обращения непосредственно коммерческого директора на сайте ДТЭК о том, что своими действиями. Но хочу убедить в том, что как бы здесь злого умысла с моей стороны как и руководителя предприятия нет никаким образом. То есть либо обеспечение безопасности города, либо каким-то образом мы уходим в кредиторскую задолженность. К сожалению, состояние на данный момент предприятия очень тяжелое, можно сказать даже критическое в плане производственной деятельности и возобновления его деятельности. Поэтому решение вопроса уже о электричестве выходит, я думаю, что на более высокий уровень, уровень уже не руководителей предприятий, может быть, это больше уже социальная составляющая. В связи с сложившейся исторической ситуацией с нашей подстанцией питаются субабоненты, потребители, как коммерческие структуры, точно так же и находятся у нас в потреблении населения нашего города. Ну, в связи с тем, что мы, в общем-то, не имели отношения к проектированию этих частей, но, может быть, в части той, что это были централизованы, это правильное решение, но в данный момент, когда возникает хозяйственный спор между двумя субъектами деятельности, то есть экономической, как между ДТЭК и Восток Рудой и Шахтой, то в части, наверное, все-таки э, э, постановка вопроса о том, что мы отключим весь город за неуплату предприятиям, э, все-таки это является, наверное, э, неправильным решением. Может быть какие-то, я не специалист в части и сетей сети, э, облэнерго, но все-таки я думаю, что э, вопрос... Э, отключение э, именно шахты, а не затрагивание социальную часть, может быть, каким-то образом это можно решить и каким-то образом это можно рассмотреть. Ну, я не являюсь, еще раз повторю, не могу судить по тем э, и действиям ДТК, то есть я могу ответить то, что есть у нас на шахте, какие, к сожалению, такая тяжелая ситуация сложилась на данный момент на предприятии. То есть на данный момент цена железородного концентрата из расчета портов Китая находится на уровне 18 долларов. То есть это шахтная добыч абсолютно нерентабельная, абсолютно неэффективная. К сожалению, эта цена привела к последствиям те, которые сейчас мы ощутили это раньше. Сейчас это на себе ощущают комбинаты Криворожья и точно так же Полтавский ГОК, которые проводят мероприятия по сокращению затрат, по оптимизации. То есть это серьезные, то есть серьезные последствия для всей экономики Украины будет. Дело в том, что просто они миллионники дольше продержали за счет того, что за счет объемов условно постоянно они могут распределять. Шахта, к сожалению, со своей добычей 70 тысяч тонн в месяц и шахтной добычей, то есть закрытой, не открытой, это самая затратная часть. К сожалению, мы оказались самыми первыми на пороге нерентабельности. Поэтому на данный момент, когда ситуация находится в данной ситуации, при данной цене, при данных экономической ситуации, это не экономически нецелесообразно именно шахта. Мы рассматривали варианты работы фабрики на различных видах сырьевых ресурсов, как то хвосты, привозное сырье, какая-то переработка давальческих схем. Это рассматривалось два месяца назад, когда цена была еще в два раза выше той, которую я сейчас озвучил. К сожалению, тенденции мирового рынка и которые показывают сейчас данные аналитиков все, что цена будет дальше, дальше, дальше падать. Мы можем, наша подстанция Северная 154, от нее идут две линии на подстанцию новая, которая является собственностью Восток Руды. Один год уже отключен в 8 месяце, второй год сейчас будет отключен. В связи с тем, что будет отключены оба ввода, подстанция новая, которая собственность Восток Руды, на территории Восток Руды, будет обесточена. От нее запитано еще много других наших клиентов, которые, к сожалению, тоже останутся без электроэнергии. Они в данном случае не виноваты. Они не виноваты. И в данном случае вашими действиями нарушаются их права, да? Решение принимает директор по продажам Федько Юрий Богданович. И комментировать, нарушаемый или не нарушаемый, я, соответственно, не буду. Наше руководство ну, абсолютно не удивлено ситуации, потому что, по моему опыту работы с должниками, сначала их уведомляешь о том, что у вас проблемы будут, реакции нет. А когда дело доходит до отключения, а что делать? Вот, к сожалению, такая ситуация с восток другой абсолютно. Никаких гарантийных писем у меня информации о том, что вас туда направляло, нет. Никаких ни предложений, ничего не выдвигалось. И для э, смягчения, даже смягчения ситуации, действий собой не было. Поэтому руководством компании принято решение прекратить поставку электроэнергии. бы, чтобы было скажем, обеспокоенность людей, что мы, скажем, шантаж, шантаж здесь с вашей стороны тоже, ну не совсем это правильно, понимаете, да? Потому что вы говорите, технической возможности нет, оказывается, а есть техническая возможность. Это, мы не сможем на него повлиять, заставить его заплатить деньги. Мы с бюджета деньги для них тоже не будем выделять. Теоретически что возможно, это на следующий год запланировать цель устранения экологических последствий для, последствий, да, для экологии по этому объекту, мы можем... Учитывая то, что это причиняет ущерб вообще региону и городу, запланировать в государственной программе какие-то деньги для того, чтобы это сделать, откачку за счет без государственного бюджета. Но это не завтра, это понятно, да? Вы мне поняли, о чем я говорю. То есть это не завтра, однозначно. Вот такие дела. Мало того, на совещании мы подняли вообще вопросы входного маневра мимо этой подстанции для города. Я хочу. Сказать. То есть мне, может быть, проще запланировать деньги и бюджеты для того, чтобы сделать их входную маневру. Вот и так. Однак після закінчення оперативки ДТЕК-шахту все-таки відключив, і разом з нею протягом двох годин сиділи без світла жителі старого мікрорайону, не працювали всі канали телебачення, тому що був відключений і ретранслятор, вибило апаратуру інтернет-компанії. Хто понесе за це відповідальність, невідомо.